Вот настоящая нодья. Ни из книжек, не придуманная, а настоящая, натуральная. Как она делается? Действительно. Сырины назад кладутся. Спереди сушинки. На сыринах нагорает, и один должен поперечный все равно стоять. Посмотрите, какой красивая нодья какая. А шалаш наш просто тепло и уютно. И так на всю ночь. Ну вот, костерок у нас около нашего шалаша. Нормально. Темнота, прекрасная погода. Сколько времени показывает у тебя камера? А время... Ну вот так кантуем. Раз и все. Подожди, Федорович. Давай. Опа. Ну, помощник. Все, иди, я. Ну вот, так работает с одним постепенно. Хоп. Такая вот классная пилка. О, дым как. Вот и угли. Теперь нодья греет, а не горит. Вот так. Вот я тут лежу и чувствуется вообще тепло, даже жарко. Вот. Рабочий вариант. Поперечины всегда должны стоять. Если не будет поперечин, мы используем елку. Елка и пихта стреляет, и мы можем сгореть. А так они между собой икшают, и для нас угли не летят. Нету палки. Вот так вот. Подправить нечего. Так что имейте в виду, если будете использовать елку или пихту, делайте именно нодью вот так. Ладно, понял. Пихта и Вот елка. нодья, да. Пихта и елка Так, здесь. пихта, елка. Чтобы не стреляла, ставятся поперечины. Если поперечины не будет стрелять и будет залетать прямо в шалаш. Это неправильно. Посередине, значит, сухая, сверху сыринки и воглые они, то есть они сырые. Вот. И теперь вот видите, вот костер, вот я сижу и в шалаше, и меня греет вот эти угли. Вот. И именно правильный вот вариант. Если вы положите все сухие, вот, полчаса будет жарко, потеть будете, но через каждые полчаса вы будете настраивать новую нодью. А нодья вот именно вот такая. Тем более учитывайте, что если елка, пихта, она стреляет, то поперечины обязательно должны быть. Ну вот. Про нодью таежную из практики бывалых. Костерочек загорел. А эти сухие, да? Спереди, да, Федорович? А? Спереди сухие стоят? Середина сухая. Нет, а спереди поперечины. Поперечная сверху сухая. А нижние обе сырые. А поперечины? Какие поперечные? Ну вот эти, которые вертикально стоят. Ну вертикальная, я говорю, в середине-то сухая. А, ну вот она и загорелась. Ну. А я Ясно. так и рассчитывался, она будет гореть. Угу. Че там? Ух.
красиво, красиво, хорошо. Она и будет пламя поддерживать, это сухая. На огонь можно смотреть очень долго. Ну вот по такой надежде мы и спим. Вот с утра сколько много пепла. Засыпем это все болотник, чтобы ноги не потели, не скрипели. Болотник все полностью. Во. Ну и сами стельки обмажем сухим пеплом. Вот так. Золой протрясем их все. И ногам будет хорошо весь день. Посушим. Стелечки, болотнички, чунки. Вот такие сами шили. Вот такие. Ну вот такой мох растет. Вот такой. Вот смотрите. Его можно использовать как веревка. Видите, он какой длинный. Вот такой длинный. Вот. Давайте сейчас даже петельки можно с него сделать. Давайте сейчас посмотрим. Петельки с него сделаем. Вот видите. То есть он, видите, какой крепкий. Если где-то что-то понадобилось, то можно использовать его. Узлы вязать. Так. Вот, на узле рвется легко. А так, видите, вдоль не порвешь. Она изгиб, значит, он должен слабо быть. Ну, давайте попробуем петельку завязать. Завяжем петельку. Вот, на петельке сразу рвется. Вот так. День сегодня вроде солнечный, а рубаху я не одел, а ветер холодный, поэтому из 2 полежен сырых сделал отбойничек. Вот сижу, греюсь. Хороший костерок, жарище. Ну вот, есть разница, когда вы спите просто в палатке без костра. Вот. А так вы сейчас дымчик идет, дым добавить, пха положить. Вот дым. Только пропахните дым, все звери, чтобы вас будут чувствовать за версту, и клещ на вас не будет садиться. Вот сколько уже живем, клеща в тайге нет. Клещи все сползаются к городу, дачным участкам, а в тайги клещи ушли все. Ну и которые есть на тропинках, то маленько посидите около костра, дымом пропахните, и медведь вас стороной, и все будут. Вчера 2 гадюк встретил, сразу они меня почувствовали, зашипели, и быстренько, я даже не успел камеру достать, быстренько залезли под камень. Чтобы стать хозяином, что вас все боялись,
Просто постойте около костра, пропахните дымом и смело идите за грибами, на рыбалку. Ну, а охотнику, конечно, дымом пахнуть нельзя. Миниатюрная Надья. Все валежины сырые, все три. Тут горит, и на вас тепло отражается. Ой, Красавец. Вот такая вот тайга. Ну вот, дождь. Лужи везде. Шалаш наш стоит. Если бы сделали из... можно было... да, я сяду тоже сюда. Да, кору пихтовую можно было на крайний случай обрубать вот такими кусками и ложить. Можно было и из пихтушек ветками тоже выкладывать. Ну, То есть снизу начинаете, и вот козырек, видите? То есть сделано вот так. Это я вон сделал. Ничего не течет, Туда. все четко и все правильно. Ну вот это единственное, что у нас вот тут образовалось. Потому что убираемся очень часто. Ну вот дождь какой, видите? Так и сделано. Ну, у нас сделан порожек, видите? То есть нога стоит под порожек. То есть или под костер не слезет. И не в лужу. Она сухая, сухая. Ох, Она горит, и серединка горит. А эти сохнут. Сагудай. Вот эти. Вкуснятинка. Ням-ням. Приятного аппетита. Всего одна штучка там сухая. Угу. Ну, тут надо было. Ну, он бы позже Ну, загорелся. разгорелся же. Загорелся. Загорел, но всё равно. все четко, да. Дымокурчик хороший. Тепло. Какой дымок. А там? Там ссылки есть в него. Да. Вот Надья. Да. Горит и горит. Да. Эти прогорели и Если погасло. поперечин не будет, то вот такие дырки будут. У нас же вот эти стоячие прогорели и погасло все. Угу. Так же? Да, совершенно верно. Ну-ка, это как у нас себя чувствует? Ух ты, какая высота-то! Чего те красивые сосенки. А вот тут вообще замечательно. Это кедра наша. Кедра. А это вот красавица, вот макушка ее. Вот она, макушечка. Вообще милая. Ой, спиногрет, так ты не Да, снимаешь поэтому. да. Вот это у меня. О, какая она красивая. Вообще обзор. Давай. Давай, Еще сейчас. по 5 грамм дай. Надью мы прорыли вот такое подувальце. Вот так вот. Если есть игарки, наложили прогоревшей стороной сюда. И будет стенка уже сама себя прогревать. А потом можно поставить любые дрова, и они будут гореть. Ну вот, подзаготовили маленько дровишек. О, маленько. О, красивая пихтушечка. Да ты че, около костра? Да. Ну, красиво. Так-то. Надья, это уже не Надья.
Нормальная надья, угли нагорят эти уберем, поперечные надья вообще, угли нагоревшие, все. Маленькую оставим и все, и греть будет всю ночь. Посередине сырина, две сверху и снизу сырины, а посередине сушина. Сейчас угли нагорят и все быстро и четко. О, подбросили по поперечинке, он как загорелся. Сейчас еще больше будет. Вот такой он вид. На макушке уходит вековых елок. Всё. Сейчас еще раздунем. Вот сейчас достаточно. В дождь всегда вот под такими высокими елями и кедрами найдется вот такой хворост. Веточки вот такие сухие. Прямо с дерева снимайте, и у вас получится прекрасный огонь. Легко растопить, разжечь. Главное найти елочку повыше и погуще. Сейчас будем кипятить чай. Ну вот, дождь в тайге. Мы под кедрой. Под кедрой, видите, вот эта штука, кедровые иголочки тоже хорошо горят. Ну вот. И вот рядом пихтушка стоит. И веточки, смотрите. Вот эти веточки смоленистые и дают очень много жара. Сейчас мы их нарубим. Ну не только таких. Нам нужно еще. Вот эти сучки можно забрать. Смоленистые. И потолще. Вот такие вот само то для кипячения. Сейчас нарубим и посмотрим, как у нас все скипит. Тайга плачет. Кедра великая. Ну вот, нарубили мы столько хвороста. Ну вот, 2 отбойничка просто ставить. Если он с углями вот с такими, то еще лучше будет. 2 отбойничка. Вот видите, закипает уже. Быстренько и хорошо. Вот такими сучками. Вот сюда разжигаете сначала. Все. Вот так ложите. Вот так. Ложите. И потом ставите чайник. Видите? И угли дают жар. Если они вот такие нагоревшие уже. Если у вас заготовка будет. Заготовка вот такая будет с углями, то хорошо. А так просто сначала используйте, если на постоянном месте. Вот. И потом... Тебе что, теперь чай подать, да? Нет, я сам возьму. Все, да видите, как легко и просто. Надо никакие там пионерские костры жить, надо жить вот так. И все, положили 3 пригоршни чая и вот такой черной смородины. Только с красной не перепутайте, красная смородина не идет на заварку. Вот такой вкус. Лечит 13 подпунктов, лечит и мозг, и много других заболеваний. Много витамина С. Так что пользуйтесь. Все, наш чай. Сейчас костер будем настраивать на ночлег. В дождик сегодня будем спать. Дождливая ночь, теплая, но мокрая. Вот опять наломали веточек и подогреем нашу ушицу. Спокойно положили. Подождали, пока загорится, а потом поставим. Загорелось, и ставим нашу уху. Вот так. И опрокинется. Не опрокинется. Вот подпорочку поставили. Вот подпорочка. Все. Предусмотрели сюда подпорочку. И все у нас работает четко. И через 3 минуты уха подогрета. Вот нажгли пепел, когда покроется, угли покроются белым пеплом, тогда вот можно жарить ельчика. Видите? Полностью. То есть просадили в ротик ему, и вот тут выходит полностью вот. Вот он сейчас. Теперь обдуваем белый пепел на расстоянии 10 сантиметров. Также готовится и шашлык. Белый пепел обдули. Вот. А хариус готовится по-другому.
харюс только готовится с агудаем. Иначе его прекрасный вкус мы потеряем навсегда. Вот заварили чай из чаги. Крошки собрали, которые у нас остались. 4 горсти вот на такую кастрюлю положили. И воду вскипятили, им дали маленько остыть. И потом накрыли крышкой. Она постояла у нас 4 часа. И вот такая темная получилась. Чай из чаги у нас, значит, сагудай и елец жареный. Эх, какой замок. Вообще. Шалаш почти готов. Ну вот, наш чайник уже дал пенку. Что там пускай? Ну вот у нас имеется один отбойник будет угольный. Угли тут будет жар давать сильный. И второй отбойник. И сделали поддувальце. Вот тут раскладываем теперь костерчик. А сюда поставится чайничек. Вот так будет. Нет ничего приятнее прежнего дыма. Вот, ломаем вот такие маленькие. Туда шишки накидали. Ну, вот так вот. Ну, сырину вот эту не стоит ломать. Лучше вот так вот ломаем. А какой запах вы не представляете. Вот. Быстренько трещота. Вот такими сучками можно кипятить. Да и нужно кипятить чайник. Не рубить ничего. Наломал веточек. Вот можно использовать какой-нибудь камень или бревно другое вместо отбойников. Быстро. Ну вот сейчас он тут закипает. Вон какие угли. Очень сильный жар дают такие веточки. Ну вот за 5 минут мы вскипятили чайник. Быстренько и простенько. Закипел. Вот. Болотце нашли. Болотце. Нашли черную смородину. Только не перепутайте ее с красной. Вот. Нарезаем веточки. Вот такие побеги. Срезаем. Вот столько мы набрали. И ложим в чайничек. И сверху сейчас насыпем заварочки. Смородина очень целебная. Она, я читал, вообще 13 лет головы. И помогает головному мозгу. И много-много всему. Можете набрать в интернете и посмотреть, как она целебная. Ее листья. Вот насыпали заварки и закрываем сверху. Получился шалаш с навесом. Ну что, Сань, вкусный чай? Да. Вот такая штука. Чай вообще прелесть получился. Все вкусно, а чепуху еще поел. Не только вкусный, но и очень целебный. О, макушки даже в чае отражается. Вообще, о, вот это кадр. Целебным. Вот быстренько заварили чаек. 2 отбойничка. И готово. О, дымокурин. О. Так, снизу. Вон полностью. Ну вот, утренний чай. Костер. Вот какой красивый у нас. Вот красивая норья. Ну, вот тут Теплая. Весело сидеть. Чайник кипятим на 8-м этаже. Счастье. О, вид из шалаша. Красиво. Вот. это сухая вот, А, последняя. Он и горит он хорошо. сразу, видишь, уже зашумел. Зашумел. Эх, как тут хорошо. О, дым как.
Там она где-то. Чай, кипячение. Так. Смотрим. Так. Оп. Вот такими маленькими, коротенькими. Ну, Сейчас. нормально. Сейчас. Да нормально, Федорович, нормально там. Нравится мне их ломать. Раз, сломал. Положил. Они все сухие. Смоленистые. И быстро у нас чайник закипит. Сейчас наложим. Вот так вот. О, гори, гори, ясно. Сделаем это вот сыр-свинка. Ну вот, смоленишка. И ломаешь. О, зашипел. Чайничек сразу. Чайничек наш зашипел сразу. И вот. Сейчас еще раздунем. Вот сейчас достаточно. Тут надо знать меру. Что просто перегорят и все дрова. Вот так вот. Крутим. Пусть струится дым на той избушке. О, красивая пихтушечка. Да ты чё? Скипятить чай по-таежному. Вот эти тоже надо ложить. Два отбойничка и эти, чтобы вот тут. Ай-яй-яй. Вообще много воды. Много воды.